Итак, влог с огня. Итак, всем привет. Сегодня я покажу... не, во-первых. Итак, всем привет, с вами Денис Костер. И сегодня будет урок, как правильно разжигать костер. Пойдем за мной. Собственно, вот так. Да ну нахуй! Во-первых, обязательно нужно положить угли чуть левее. Для чего? Покажи. Чтобы... Теперь меня покажи. Чтобы разгорелись нормальные дрова. Как только там накопится охрененный крутой жар, мы туда закинем углей, и это все начнет классно дымиться. Это был урок с Денисом Костром, и подписывайтесь.